Как действующий главный врач, я вам скажу, открою, может, некоторые глаза на некоторые вещи. <сélve> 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 на самом деле все намного проще, чем нам кажется. Вот, я получаю от государства порядка 20 миллионов рублей в год. У меня план заказ. Страшно, наверное, звучит, но а у меня план заказ. 20 миллионов рублей в год на то, чтобы я делал аборт. Ну, я делаю порядка 5000 абортов в год. Но ну, я лично я имею в виду, что моя больница. На то, чтобы как-то профилактировать аборт, я не получаю ни копейки. потому что в России созданы такие условия. Мы, нам выгодно, чтобы люди делали аборты. Здравоохранение выгодно. Вот пока эта система не поменяется, наверное, ждать что-то не стоит. Но, как мы находимся, как мы находим в этой ситуации. Законодатель по 323 23 федеральному закону дал нам возможность там двух, от двух до семи дней, вы знаете, да, на то, чтобы женщина, э, там два, семь дней молчания, то есть, да, то есть женщина пришла, обратилась, сразу делать забор, по закону нельзя, да, надо э, дать время подумать. Это первое. Это хорошо, конечно, это хороший шаг, э, но, знаете, вот это как раз время дается на то, чтобы как-то поработать с этой женщиной. Здесь надо, потому что психологи, какие-то все организации различными, там, вы там, и телевизоры, и баннеры, и так далее. Но самое интересное в другом. Мы получили порядка 10% снижения абортов, заставляя врачей не просто казенным росчерком пера направлять их на в инструментальный кабинет, да, в абортарий. А мы видим аудиозаписи, я это говорю открыто, разговоров, что мы делаем. Каждый врач у меня в больнице рассказывает, на нужно 5 минут. Надо рассказывать о последствиях аборта. О тех последствиях, которые будут в дальнейшем у этой женщины. Это и бесплодие, вы это отлично знаете. И много-много других медицинских и социальных факторов. Причем есть мировая статистика. 80% женщин, сделавших аборт, об этом жалеют всю жизнь. Это исследование проводились во многих странах мира. Вот. И мы об этом тоже говорим. 9%. Это уже проверенный факт, это у нас реализуется, говорят, хорошо. И мы их потом видим уже в женских консультациях, когда на 12 беременности встают на участку беременности. А те, кто уверен в том, что они э, не, не согласны там докторам, они говорят, мне все равно, я все равно буду делать аборт, из них 80%, коллеги, это люди, это люди, которые совершенно стали адаптированы. Сегодня женщина, приходящая на аборт, она имеет совершенно социально адаптированное лицо. Это не вид маргинала. И вот тогда включается психолог. И еще дает нам 10-20%. Спасибо, конечно, я... можно много говорить, много рассуждать. Здравоохранение, конечно, не может повлиять на все, да? Вы знаете отлично, что здравоохранение. на здравоохранение медицина влияет только в размерах 10%, да? Но что мы добились с участием безусловно партнеров. в Оренбургской области в седьмом году количество было 2007 2000, году количество абортов было произведено порядка 9000 тысяч по городу Оренбург. На сегодняшний на 2013 год порядка 4000 тысяч абортов. Я думаю, эту работу будем продолжать. Спасибо. Когда я сказал, что в системе выгодно, я поясню сейчас, чтобы всем было понятно. Я как работодатель платил зарплату врачам. И если мы не выполняем план заказа, в данный момент на аборт нечем будет платить за э, то есть другими словами врачам выгодно делать аборты в той системе, которая сейчас есть. К примеру, когда женщины делают аборт, не понимая, что они делают, по сути, кроме как внушать, что они а ничего подобного, там подумаешь, там несколько клеточек, там плода, еще плода нет, ничего нет, выскабливаются, там, очищают и все дела. Они понимают, что при этом они губят и сильно вред носят той сущности, которая вошла в момент зачатия. И что это хуже, чем убийство, потому что иногда сущность гибнет. Просто при убийстве сущность редко погибает, а при абортах погибает гораздо чаще. Сущность, которая может воплотиться вновь и вновь и вновь. Очень часто где-то в районе шестимесячной беременности женщинам убеждают, что плод развивается уродливым и что нужно его уничтожить, чтобы не родился урод. В 90% случаев это ложь. А знаете, почему это делают? Сказать вам? Нет, я вам скажу, что кто не знает, кто-то знает, это хорошо, но те, кто не знает, просто проясню. Делают вытяжку из спинного головного мозга от шестимесячного ребенка. Это уже, в принципе, человек. И продают его на Запад для того, чтобы паразиты другие, которых миллиарды долларов, могли оздоравливаться, продлевать свою жизнь. Потому что стоимость такого грамма, это, у меня информация была, 94-95 год, думаю, сейчас дороже, 8-10 миллионов долларов за грамм. И вы знаете, сколько таких примерно абортов делается? Около миллиона абортов в год такого плана при беременности. Вопрос, вот женщины сидят здесь. Если женщина проносила ребенка 6 месяцев, то она явно собиралась его рожать. Только в исключительных случаях, когда у женщины, могут казаться, почки и так далее, угроза жизни, при таком сроке можно прерывание беременности делать, но это и редчайший случай. В остальных случаях женщины хотели родить ребенка. Убивают детей уже, в принципе, это уже человек, в принципе. Потому что при рождении робота семь месяцев, шесть месяцев почти, то же самое. Только для одной цели. Чтобы сделать вытяжку, называется Human Beta Alpha Protein. Чтобы потом продать. И Россия лидер по продаже на всем мировом рынке. Не Китай, как ни странно. Кажется, у нас очень много населения, да? А у Китая мало. Хотя и там, и там, и там это преступление, считаю. И поверьте, чтобы, вот я, насколько данные, 94-95 год, США закупала в России 6-8 паунтов, то есть 2-3 килограмма в год. 2-3 килограмма. Кажется, немного, да? Но каждый грамм, платили 8-10 миллионов за грамм. Это закупали сырье. А представьте, сколько детей нужно убить, чтобы собрать эти 2-3 килограмма. Это только в Америку, США. Как вы думаете, сколько врачей такое делает могут? Один? Два? Это тысячи врачей. Тысячи э, гинекологов, кушеров, которые должны быть, кто бороться за жизнь, за то, что... И эти люди называют себя врачами. Понимаете, я понимаю, может быть выродок один, два, три, десять, сто. Но не, не тысячи выродков. А если они делают, значит, они выродки по природе своей. Не так ли? Вот и думайте, делайте выводы.